Андрей! Опускай, пожалуйста! осваивают целину. Эта земля в Саратовском районе не обрабатывалась 17 лет. Хотя у поля есть хозяин, но ему, видимо, все равно, что тут все поросло бурьяном. Что здесь целый рассадник вредителей, которые наносят серьезный ущерб соседним угодьям. Между тем, руководство страны требует сохранять потенциал сельхозземель. За эту работу активно взялись районные власти и передали это поле тому, кто его будет использовать строго по назначению. Вызовы времени другие. Сегодня в рамках экономических санкций как бы, руководство страны ставит задачи об импортозамещении. Губернатор ставит задачу о полной продовольственной безопасности региона, накормить своих людей, еще накормить соседей. Тут еще и другой как бы, аспект надо рассмотреть. Вот мы сейчас Находимся, как бы на землях, которые располагаются вдоль федеральной трассы. Да? Фактически, это лицо нашей губернии. Половина России проезжает по нашим федеральным дорогам. Эта работа в этом году началась. Простой математический расчет – это поле ровно 50 гектаров. При средней урожайности в 30 центнеров здесь можно было бы получить 150 тонн пшеницы. В этом и заключается потенциал. Именно благодаря внушительным объемам сельхозугодий Россия является основным игроком на продовольственном рынке зерна. Есть ряд субъектов, где до 50-60%, 70% земля не обрабатывается. Но это не значит, что она свободна Вся сегодня земля а сельхозназначения, она фактически вся занята. А как ее кто использует, это другой вопрос. И вот здесь вот различными механизмами мы готовы а, отрегулировать, если необходимо, и даже принять федеральный закон. В Саратовском районе уже вернули в сельскохозяйственный оборот более 3000 гектаров земли. Это внушительный объем, говорит региональный координатор проекта партии «Единая Россия» российское село Олег Алексеев. В рамках закона используют все рычаги, которые были приняты на федеральном уровне. Это увеличение штрафных санкций, я вам скажу, это уже, немало. это уже немало. Плюс, я так понимаю, что разрабатываются дополнительные инструменты, рычаги, и облегчается возможность для му муниципалитета в том числе изымать эту землю в фонд переспределения муниципалитета. Это правильно. И этим делом должен заниматься на месте муниципалитет. Тем более, что земля здесь плодородная. Сейчас это поле вспахают, затем забрануют и уже на следующий год здесь посеют пшеницу. Екатерин, заграничная Дмитрий Соколов, Тв центр Саратов.